тебя язык? Да нормально, чё? Меньше, чем эта бутылка. Ближе, оператор. Да давай, Серый, нормально, блядь. Вот так вот оставишь чуть-чуть. Да. Да не надо, нет, до талого. До талого все, давай. Все, давай. Рубашку на пузе расстегни. Уже накапал. Давай, стриптиз. Да, стриптиз. Не только снимает одежду, но и обливаться сейчас будет. Да. А потом обсыкаться И будет. облевываться. А потом облевываться. И обсирать. Это Сергей Зимин порвал сегодня всех пух и прах. Are you ready? Come on! Пей до дна, пей До дна, до дна, пей до дна, пей до дна. пей до дна, блядь. Ему плохо. Тише, тише, увеличу. Еще. Конечно, нахуй не залпом, ты что, не выйдешь. Задохнешься, а? Так можно остановиться, подышать. Да я Ладно, литр губы не дышишь там. Я буду пиво. Вода, сука, у нас. Не, пиво-то напьется реально быстро. И папа лезет обратно, А здесь ебать, да. Всем похуй. Да блюй, все равно мне полы мыть. Можешь обоссаться тут с голову. Нет, стены тоже не мое. Там чуть-чуть осталось, давай. Я профессионал в роли полов. Ты с первого подхода почти все выпил. Давай еще чуть-чуть. Еще 3 таких подхода, и там останется как раз. Ты опять хрипишь, блядь, как ты веришь. Давай еще. Да сюда же прям Женя будет без полы мыть. Чё ты? Давай, Серый. Лыжник, что ли? За Николая Чудотворца, давай.